Кто читал книгу «Приключения Незнайки» Николая Носова, тот знает, что у Незнайки было много друзей, таких же, как он, маленьких человечков. Среди них было два механика, Винтик и Шпунтик, которые очень любили мастерить разные вещи. Однажды, например, они задумали соорудить пылесос для уборки помещений. Здесь будет резервуар из двух половинок. В эту половину будет всасываться пыль и вообще всякий мусор. А вот в этой половинке мы поместим электромотор с вентилятором. А как в нашей жизни появляются разные вещи? Пылесосы, стиральные машины. Может быть, их создают волшебники? Взмахнули волшебной палочкой, и перед вами велосипед или самолет. Это, конечно, мечта. А в реальности миллионы людей трудятся на фабриках и заводах, чтобы сделать 1000 вещей, нужных нам для комфортной и удобной жизни. Например, Коломенский тепловоз-строительный завод выпускает пассажирские электровозы и тепловозы. Садясь в электричку или уезжая на юг в поезде дальнего следования, знайте, вас везет электровоз, который сделан руками рабочих Коломенского завода.